Сейчас просто символов нормальных на первый поставь. Так, ну и что ж, господа, всех приветствую. Сегодня новый видос у нас образуется здесь. Компонуется. Там какие-нибудь еще слова, синонимы можете подобрать, в принципе, интересные. Много всего прикольного будет. Полностью смотрите ролик. Я думаю, вам понравится. Сегодня выводы очень крупные будут. Там сотни тысяч долларов. Полностью, поэтому смотрите видос. Я думаю, там, блин, вообще все бонуски вам зайдут. Все интересно. И, конечно, если вдруг получится, что после просмотра захочется вам там какие-то клавиши понажимать, что-то побуцкать, побурмалдеть, так же как Малстрой, скрольчик вот туда вот делаете. Там для вас куча различных движений найдется. Если интернетом пользоваться умеете, пару раз там мышку попередвигать, все найдете, все поймете. Конечно, кому интересно, там бесплатные вкусные штуки для вас есть. Глазами читайте, там все найдете. Поэтому смотрите, кому хочется. И не забывайте подписываться на канал, комментировать видос и ставить лайк. Так, ну что ж, пошло дело. Сегодня у нас тут Олимпус начинается. За 4 ляма бонуска. Вот это, кстати, ультра дорогая бонуска. За 4 миллиона. Я даже не припоминаю, чтобы такие покупались здесь. Может, и покупались, но давно. 300. Тут типа еще ничего не сыграл, уже 350 тысяч. Это еще даже икса нету. Но спины есть, в принципе. Посмотрим. Депозит здесь был 20. 40 лямов был депозит. Понятно, почему за такую сумму. Так, желтых можно, зеленых. Желтых поставь. Есть и фиолетовые нет? Синие. Не сыграли. Ну, тут что-то умножится на 7. 2 лямчика. Так, половина. Половина есть уже, даже больше половины. С половиной есть. Ну, чуть больше половины. Вот кубки много. Так, иксовочка есть. Хорошо, еще давай, что-то. Так, и бомбу x2 дал. Красные. Кольца есть! Вот это бабки сейчас будут. Все, это бабки. Пошло. Еще зеленых, да, и этих. Время. 444 тысячи на 13. 5700 сразу же. Это уже 8, да, будет? Пойдет. Нет, это пойдет. 5700, 8200 есть. Еще целых 10 спинов. Так. Я бы прибавил, но там музыка типа орет. Это сразу авторское право называется. Так. Нормально. Тут еще и 5х упало на 20. Ну, кстати, возвращат. Что-то уже возвращают. 20х собрала. 10600. Ну, сейчас просто хороших символов кинет, если они сыграют. Уже будет балик. Уже вернет. 3 спинчика. Но он уже немало дал. Бонуска типа 4 лямчика стоит. Больше, чем в 2 раза окупилась. Может, еще что-нибудь даже. Так, голубые. Зеленых может. Кубки дай. Ну, жалко, не дал. Ну, 184, еще 5 лямов. Пойдет, пойдет. Уже больше 15. Сильная бонуска. На самом деле удивительно, что Олимпус так играет. Сколько я Олимпус вообще не смотрел. Он постоянно какой-то дохлый был. Не знаю, может есть какая-то система, то что вот когда много депаш, оно все равно начинает по-другому работать. Ну, скорее всего, по логике же такая система должна быть, не все так просто. Там уже вон цифры выходят за рамку этой штучки. 15400.
Ну вот это бонуска. 15 400 за 4 взял. 11 лямов, короче, чистыми вообще упало. Так, продолжаем дальше. Опять Олимпус. Тут чего? За 4 еще одна бонуска. Ну, баланс хороший, 18. Баланс нормальный вообще, здоровенький. Посмотрим сейчас. Ну, музыка вообще можно просто выключать. Даже на единицу она кричит. Так. 15х бы сразу бомбу кинул, и все, и вопросов вообще бы не было никаких. 2х. 192. Так. Ну почему 2х-то? Ну 5 поставь, 4 там, я не знаю. Других иксов он просто не знает. Не представляет. 16 на 9. Ну, уже что-то начало постепенно разгоняться. Но спинов, кстати, уже немало прошло. Половина бонуски. Еще есть так-то спины. 450 лямчик есть. 1/4. Так. Зеленых может. Не дал. Ну, тут 240, в принципе, деньги. 4500 окупилось плюса. Это уже 5 лямов. Уже плюс лямчик точно сверху есть. Ну, уже, да, уже больше 5 даже лямов пошло. Еще и баланс такой. 5600. Угу. Давай, 4 спина еще есть. Можно сыграть. Кубки, хорошая. Ну, на 23. Лям 300. Нормально. Конечно, ставка очень большая. Можно и побольше что-то кидать. Так. Заносы идут. 7 лямов ровно. Красные. Вот есть и красные вообще. Есть. 50. Давай еще что-то. Бомбу. Бомбу, бомбу. Ну, не поставил. Там такой спин неплохой. На 26, 400к. Так, ну, во всяком случае, уже плюса есть хорошие. Как бы не все такое это. Кольца еще сыграли и ничего не дало. Зажалка бомбу, зажал, ну. 7600. За 4 взял. 3600 сверху упало. Ну, неплохо. Неплохо, но можно получше. Можно получше было. Так, здесь по итогу, в общем, получается, что депозит 20 был. А, здесь 20 был, походу, да? Или чего? И вывода никакого не было. Так, мы продолжаем. Дальше, следующий день. Здесь у нас Doghouse Dice. Зумчик по 350 баксов за спин. Депозит 121 тысяча баксов. Вот эта хуйня должна дать их 100 плюс. Бонуска упала. Но 350 долларов за спин. Это немало. Немало. 2, 2, 3. Нормально, 14. Хорошо. Нормально, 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 нормально. Это даже хорошо, я бы сказал. Это ненормально. Смотрите, будка на 4-м. Так, с первых спинчиков уже чего-то падает. Давай, давай, давай. Сейчас 2 будки въебет. Так. И на втором, если поставит. Но почему по центру-то, не снизу? Теперь на 4-м надо. Так, ну уже хорошо. Стоп. На 4-й по центру сейчас. Вот реально, смотрите, за спинчик. 14 тысяч уже падает. Второй снизу, либо на 4-й по центру. Давай, 6 спинов надо поставить туда. Если поставится, На второй снизу, либо то на пойдет 4-й. что-то. Блять, она там. Да, мы сыграли. Ну прикол, вообще прикол. 3 спина. Давай, ну поставь. Ну на пару спинчиков хотя бы. Ну где-то поставил. А, синие сыграли. 41 тысяча. Пойдет. 72 уже. Еще, вот. Вот. Это оно. Бля, конечно, если бы символ нормальный. Красавчик. Так, мопсы. Мопсов закрыл. Отлично. 42 тысячи. 121 тысяча баксов. 12 миллионов. Пойдет.
121, кстати, деп был. И вот оно сейчас в бонуске сыграло. То есть там уже плюса пошли. Так, еще, походу, один Doghouse Dice. Что-то тут будет. А, зумчик есть. По 400 баксов, еще дороже. И бонуска падает по 400. Ой, ну не знаю. Не знаю, после той, что-то она сможет или нет. Двойка, двойка. Двойка, двойка, тройка. Еще больше дал спинов. Там 14 было, здесь 15 спинчиков. Что-то там. И сразу падает будочка. Тут на линию какую-то. На один ставлю, вообще ничего не слышно. По центру вот поставит сейчас, если будет нормально. Ну, конечно, он не поставит, он прикалывается. Теперь либо на втором сверху, либо... Ну, поставь на втором сверху, будет вообще отлично. 10 тысяч. 18 уже дал. Хорошо. Вот теперь будки будут играть как надо. 13. Хороших символов. Ну, короли. Кости вон сыграли чего-то там. 10 тысяч. Мопсы. 8600. 50 тысяч. Ну, уже накидала денег, типа. Вот это хорошо. 40 тысяч долларов за спин. Сейчас просто символов нормальных на первый поставь, собак каких-нибудь поставь. Ну тут надо собак, будут деньги моментальные. Мопсы, но он низко. 33 даже так падает, 133. Еще пару спинчиков осталось. Ну почему символы-то такие сразу? Давай. 17 тысяч непонятно чем там упало. Вот, пойдет, пойдет, пойдет. Мопс упал. Хорошо, 39 сразу же это x100 в спине. 190. 300 тысяч балик сейчас будет получаться. Мне охота балик посмотреть. Давай эту самую, передвигай. 290. Да, 300 тысяч баксов балик. Ну это оно. Так, я не знаю, что здесь происходит, но тут, походу, еще один Doghouse и еще одна бонуска по 400. Кстати, тут вывод уже был какой-то. Но почему-то закрыто, не видно. Написано «Выво», и все, и оно туда ушло. Ну, узнаем, в принципе, в конце все равно узнаем, какой вывод. Но тут вывод 100% должен быть. 17 спинов упало. Это еще больше. Предыдущая дала чуть больше предыдущей. А теперь это вообще просто закрыло все. Ну я не знаю. Типа спины, они ничего еще не говорят, ничего не решают. Это не факт, что что-то супер классно там упадет или... Ну, посмотрим. Так, пошла бонуска запускаться. Я там полистал, потому что это самое... Сидят, ждут как бы. Так, будка есть на 4-м, ладно. Так, по центру если поставить. По центру нужна и все, и начинается сразу же движуха. Синие собаки, но они ничего. Давай, ну спины есть, типа 7 спинов, вот. Бля, x3, заебись. Хотя бы и так поставил. Но это не супер круто, но лучше, чем x0. Может еще поставить. Так, синие должны сыграть. А, одна сыграла. 12. Маловато. 21 пока. Еще синяя. Ну вот будка бы была вообще. Таксы закрывают. Розовые. Подожди, 5 спинов еще. Подожди, ты можешь? Ты можешь, старик. Уже 40 косарей зелени есть, блядь. Никак, вообще никак не ставит будку эту. Она нужна просто, как воздух здесь. Ладно, бонуска, конечно, не... Ладно, но это уже... Ну, чуть больше x100. Просто на один спин поставь будку и синих, и все, и расход. Это маловато просто для таких этих нормальный спин, нормально. ставочек. Мопсы 8700.
На балансе 70. Ну, маловато. Ну, это 150 икс, да, получается. Так, тут по итогу получается, что депозит был 121 тысячу и вывод 350. Вот это уже плюса пошли. Так, ну и что ж, вот такие движухи сегодня получились. Я думаю, вам понравилось. В принципе, вообще не слабые были бонуски. Это 100%, типа интересные посмотреть. Стоило эти бонуски. Огромные какие-то заносы, там и выводы хорошие. В общем, все пойдет. И, конечно, если вдруг получится, что после просмотра захочется вам какие-то кнопки понажимать, что-то побуцкать, побурмалдеть, так же, как Малстрой, скрольчик вот туда вот делаете. Там для вас куча различных движений найдется. Глазами читайте, там, в принципе, пару раз мышку попередвигать, если интернетом пользоваться умеете, вот там вот все найдете. Поэтому смотрите, бесплатные вкусные движения для вас там есть. И, конечно, не забывайте подписываться на канал, комментировать видос и ставить лайк. Спасибо, что видео досмотрели до конца. И всем пока.